Потому что мне постоянно врет. Это просто невозможно. Да где дверь-то скрипит? Ну, елки-палки. Да я слышу что-то. Я понимаю, что-то может выглядеть подозрительно. Это актерская игра. Но нам нужно будет осмотреть вещи Пабло. Часть вещей там, в комоде, одежда, личные вещи. Вот каждый выпуск, абсолютно каждый выпуск в «Изменах» они смотрят личные вещи вот человека, которого, ну, подозревается в изменах. Один и тот же паттерн из выпуска в выпуск, но ничего они не находят в этой одежде. Теперь вопрос знатокам. Зачем они каждый раз копаются в одежде? Неужели действительно женщинам так охота потрогать мужское белье? Или есть какие-то другие причины? Пишите в комментариях обязательно.